Капибары – это самые дружелюбные животные на планете. Но почему? Они никогда не злятся, даже если на них все залезет. Они обожают тусовки. Даже крокодилы с ними дружат. Их философия – расслабься и получай удовольствие. Они ладят со всеми, даже те, кто обычно не дружат, обожают капибар. Вывод: капибары – это просто пушистые шары счастья. Хочешь такого друга? Лайк, если тоже хочешь капибару.